Вот я... Вот они, старые локомотивы. Ай-яй-яй-яй-яй. Угу. Да. Тут еще, наверное, асфальт наших родителей, бабушек и дедушек. Обалденно, просто обалденно. Но это не такой уж современный локомотив, как мне показалось издалека. Кто там свистит? Блин, там еще сколько локомотивов. За этим вот синим. Вот наш маневровик свистит. Это он. Ага, это он там внутри. Вот тут, видите, такая тропиночка. И куда она ведет, чтобы я потом не перся обратно. Машины ж как-то заехали. Я не думаю, что у них тут шлагбаум. О, скоро кончится эта дорожка. О, слышите, как дизель? Ай. Как ласкает слух. О, видите, машут. Помахала мне этот. О, видите, посигналил. Спасибо. Посигналил. Тип. Как красиво работает дизель, да? Мощно. Красота. И куда он? Судя по всему, это тупик или нет? О, все, припарковался. Вон идут люди, там, наверное, скорее всего, работники. Вот тут вообще такие вагоны ржавые такие. Ага, народ переходит там. Переходит. Ага, у них, ага, они идут по тропинке какой-то. Может быть, и мы сможем выйти по этой тропинке. Там, смотрю, такой переходик есть, но чтобы не было большого перепаду. А сейчас мы у них спросим. Ну, блин, меня перескакивает тут что-то. Вот и... Вот здесь видна улица Мунчерская, кажется. Ой. Да? Мунчерская. Совсем рядом. Совсем рядом. Но мы уже сюда дойдем. Вот по этой дорожке. Да. И вот тут вижу я тропиночку. Сейчас люди повернут. Они идут по моей. Хотят по моей тропинке. Каля, Ферат 1, Молдова. О. О. Слышите, какая мощь. Вау. Осматривают трансмиссию. Вау. Вот это силище. Ну, здесь тележки совсем вот эти колесницы ржавые. О, что будет? Вот это силище. Это сплошной движок, блин. Обалдеть. О. Ага. Накачивается воздух. Слышите? Начал работать этот компрессор.
Тормоза-то у него воздушные. Проверка. Набирает обороты. Красота. Не дождусь я, наверное, когда он тронется. Но звук очень приятный. Такие басы. О, пошел. Ух ты. Пошел, да. Дождались все-таки. Дождались. Ни один сабвуфер не сравнится с басами этого локомотива. Ай, малый газ потихонечку. И куда он? Ах, красота. Да, прелесть. Ну что ж, дорогие друзья, попрощаемся с этим романтическим местом. Кинем последний взор сегодня на старые локомотивы, вон те желтые, желто с красной передней крышей за забором. И пойдем обратно. Вашему взору открывается вот этот мост. Через пути, куда ведет он, я не знаю. Но надо сюда как-нибудь попасть. И, собственно, здание, перрон, откуда мы пришли с той стороны. Но надо будет передохнуть, что-то я устал идти. Так, но заряд романтики получил сильнейший, конечно, сильнейший. Очень радовало меня это. Прогулка, съемка, вообще обалденно, конечно. Я бы, наверное, с удовольствием работал кем-нибудь на ЖД, знаете, кем-нибудь, но не диспетчером, что-то вот, ну, чтобы находиться здесь, не знаю кем, даже, машинистом, да, романтика, вот фонарь горит синий, даже, ух ты, что это означает, прикольно. Очень прикольно. Тихо здесь. Обалдеть. М61. Вот как. Опасная зона, видите, хождение по путям запрещено, скорее всего. Ну да, что по путям ходить, когда можно рядом. Вот там, видите, какой-то домик, вот где зеленый вагон. И чуть правее такой домик. Вот такие же домики есть и на ЖД Варна. Вдалеке от перрона, там для персонала, видите, там виноград растет такая, типа там скамейка какая-то, беседка, ух, красотень деревца. Вот там в том домике классно. Да, мне кажется, что в таком домике уютнее, чем в какой-то большой квартире с евроремонтом. Я люблю такие вот романтические домики, всякие будочки. Вот на ЖД Варна тоже так. Я там был, там рабочие собираются, у них там типа диспетчерская вдалеке от ЖД вокзала. Тоже такой, там такая беседка, скамеечки, где они пьют кофе, обедают. Ух,
я был приближен. Там через Эмиля, моего друга, у него был магазин, его все знали. Ну, я там крутился постоянно. Естественно, что узнали и меня. Я был там приближенным. Ой, посмотрите, как интересно этот светофор ЖДшный, как где разместился, видите, на рампе. Прикольно. Что такой корпус у него, такой армейско-военный. Не, здорово. На ЖД, конечно, особенная атмосфера. Да. Но сейчас я доберусь до скамеек. Немножко надо отдохнуть, набраться сил. Посмотрим в телефон, сколько у меня шагов, километров замерил сегодня. То что-то я устал. Много прошел. Опачки. Вообще-то следовало бы что-то вам рассказывать по пути. Интересно, что рассказать, даже не знаю. Может, какой-то анекдот, но сейчас что-то ничего не приходит на ум. На железнодорожную тему, хотя их много. Или рассказов. Не, рассказов много, конечно. И из моей практики путешествий на поезде от Кишинева до Афин через Румынию, Болгарию до Афин. Греция, Афины, Салоники там всякие. Там мы тусовались 2 дня с моим другом в Афинах. Ждали паром на Хайфу. Это было путешествие в Израиль. Если кому-то интересно, пишите. Я запишу видео, рассказ про это путешествие, которое состоялось в 89-м, 90-м году. С 89-го на 90-й год. 13 или 14 декабря мы тронулись с этого перрона с Вадиком на поезде в сторону Афин, в сторону Израиля, через Румынию, Болгарию, Греция. Интересно, очень было интересно. Вот я добрался до лавочки, сейчас мы тут передохнем.